Всем привет, с вами Геймплей, мы играем в Battle Cats. Мне эта игра понравилась. Хочу. Тут. Мне танк вот этот понравился. Танк Кэт. Тут пацан. Он крутой. Надо сначала качать до 40. А потом ставим одного. И ждем. Ну, пока что все. Он нормально вообще справляется, этот танк Кэт. Не зря я его выбрал. Не зря он меня в банке потратил. Хороший кот. Вообще крутой. Если у вас нету, вам я сожалею. Это крутой кот. Так. Копим. Танк Кэта. Пока что 4 кота построил. Вот. Так. У нас уже 300 копим. Мы в плюсе. 300. Залог успеха. Все, танк Кэт пошел. Смотрите просто. Раздавай свои крутые кинжалики. Красавчик. Пошел второй. Им легко играть. 300 вообще стоит. И еще вообще легко. Просто нагибать противника. Просто купил. Все, ты выигрышем. Даже не успеваю моргнуть, как он появляется. Все, этого нету. Как-то его еще называют. Да, там Кэт. Блин. А танк Кэт уж. Нет, танк Кэт сильный чувак. Красавчик. Кросс. Победил. Ну давай тут. Уже победишь. Победа в нашем кармане. Все. Победили. Угу. Старт. Давайте там как-то нормально. Давайте. Так, вот тут он. Он у нас, как я помню, рар. Вот он. Тихо, Ташкат. Будет просто имба называть. Хорошее название. Когда? Непал. Я помню, я трудился, как пройти уровень. Все, там Кэт появился. Леша точно. Танк Кэт, он хороший. Пока там. Что ли? Что тут 330? Так, 4 кота. Все. И хочу достать это. Поставим. Ждем теперь. Опа, ага. Вот, продолжаем. Так, нам надо... Танкер, есть танкер, все. Танкер, Кэт.
может нам танка всегда нагибает противника. Эти мои искорки из глаз идут. Два там. И тинка. Пофиг, что он был. Свинюшин. Свинья. Пришел. Еще. Так. Еще ставим. Разложим. Победили. И вот мы продолжаем. Мы выиграли опять Новый год. Зачем у меня? Даже у меня есть Тинкэт. Кэт. Что пишет? Включусь. Продолжаем. Вот. Вот. Это нового кота. Главное, есть Тинкэт. Потом на следующей серии сделаю обзор на другого кота. Я даже не помню, кто там. Ну, я помню, что я дошел. Динозавр Кэт. Да, динозавр Кэт, все. У меня был Blizzard Кэт, ящик Кэт. А вот это я помню там. Так, качаем. Ставим одного кота. Вот много человечков будет. То, что это город. Так. Давайте. Сколько будем на Тинкэт копить? А что еще делать? Так. Тинкэт. Все. Так. Ну, человечки пошли. Фу. Смотрите, сейчас затащим. Зачем так близко подбежали? Они должны опять ударить. Ну все, уже тут новый Тинкэт. Пока качаем. Вот сейчас поставим нового Тинкэта. Все, ставим. Тут спам. Потом опять спам. И ждем. Ну тут легко-то. Это уровень легкий, только надо побеждать этих человечков. А так все норм. Пипец, мы быстро атакуем. Вот, смотрите. Че полезут. Вот еще один. Пингвины. Я люблю пингвинов. Не люблю пингвинов. А сейчас они легкие. Наверное. Или нет. Или остались такие же. Угу. Ну, пока что нормально все. Так. Что, сейчас я включусь. Мы продолжаем. Это что-то
Вылетело. Все убили. Надо было легко. Блин, убить. Тинкэт же умеет всегда все делать правильно. Все, смотрите, человек. Тинкэт пошел. Все, что? Что? Ага. Тут легко как-то. Ну и всем пока, сегодня с вами был А, нет, что? Не... Еще будет вот этот специал, нет, я хочу научить Тинкэта. Тинкэт. Я буду сначала без этого вливать его. И всем пока, сегодня с вами был геймплей. Короче,